Вице-премьер правительства страны, полномочный представитель президента России в Дальневосточном федеральном округе Юрий Трутнев провел сегодня совещание, на котором обсудили ситуацию, складывающуюся на потребительском рынке республики. В условиях санкций, которые применяются в недружественных странах по отношению к России, происходит деформация в экономике, в логистике, отметил Юрий Трутнев. Между тем, важнейшая задача правительства страны и руководства всех субъектов – обеспечить соблюдение интересов жителей в этой ситуации. Добиться того, чтобы не было заторов на транспортных коридорах, чтобы люди получали жизнь на необходимые лекарства и продукты. И для Якутии все эти перечисленные вопросы из-за жестких климатических условий имеют еще большее значение, резюмировал Трутнев. Наиболее такой динамичный рост цен на сахарный песок, на гречневую крупу. Это, в принципе, такая общероссийская ситуация. Вот позавчера было совещание у председателя правительства Российской Федерации и Виктория Валерьевна Абрамченко, которая отвечает за продовольственный рынок, заверила, что никаких проблем с обеспеченностью Российской Федерации по всем этим группам товаров не существует. Юрий Трутнев также вручил якутянам, участвовавшим в прошлом году в тушении лесных пожаров, почетные грамоты президента Российской Федерации. Прошлый год был трудным для Якутии. Тысячи людей боролись с пожарами, спасали жилье, населенные пункты, отметил Трутнев. В этом году принят целый ряд мер для увеличения финансирования противопожарных мероприятий. Трутнев выразил надежду, что такой ситуации больше не будет. Среди награжденных первый заместитель главы Сунтарского района Николай Александров. Он поблагодарил всех жителей и членов оперативного штаба за помощь и содействие в тушении лесных пожаров на территории района. Жители, конечно же, принимали участие в тушении. Главы наслегов очень мощно отработали и занимались именно мобилизацией, поддержкой мобилизованных. И непосредственно организация работы возлагала именно на муниципальное образование. У нас зарегистрировано было 118 лесных пожаров. Но благодаря своевременной помощи главы республики и своевременной мобилизации населения нам удалось удержать огонь и не допустить распространения огня в сторону населенных пунктов.